Сияет солнце в день победы, и будет нам всегда светить. Боят жестоких наши деды, врага сумели победить. Идут колонны ровным строем, бьются песни, там и тут. А в небе городов героев сверкает праздничный салют. Рядом с нами живут ветераны, что прошли по дорогам войны. Пусть болят у них старые раны, но духом они, как и прежде, сильны. Им погибших друзей не забыть никогда, хотя в этом и нет их вины. Но в душе рядом с ними они навсегда и не могут уйти от войны. Песни друзей, кто всего лишь под шорох начнет петь. Ты представь, что однажды нам будет на все времена станут их имена, только шелком знамен, да березкой, что шлет их прощальный поклон. Давайте вместе, ребята, все громко. Не спешите уйти, ветераны войны. Не спешите уйти, ветераны войны. Оставайтесь до новой весны. Представьте, что однажды на просторах земли ребята громче вас не слышат. Что однажды на просторах земли нам не хватит любви, чтоб вернуть всех солдат, возвратить всех ушедших солдат. Ты представь, что однажды предрассветный туман, белый птиц караван улетит навсегда, что ж ответка и нежность мы дарим тогда. Я рада за тебя, Бубченька. Опять ты за старое. Что ты все его смотришь? Зачем ворчишь прошлое? Что было, то прошло. И вспоминать не нужно. Нет, нужно. Мне нужно. И тебе нужно. Это всем нужно. Не дай бог такому повториться. Расскажи мне, что о них, что они, где они сейчас? Погибли они. Одна я осталась. Веселые были ребята, добрые. Вот смотрю, такие, как вы сейчас, но какие-то другие. Какие другие? Особенные, что ли, мне так кажется. А как они погибли? Погибли. Паша, Лёшка, Оля, Таня, Саша, все погибли. Вот смотрю на них, и кажется, что они всегда со мной. Такое ощущение, столько лет прошло, а кажется, все было как вчера.
нас ждет прекрасное будущее. Давайте помечтаем, ребята. Ну, с Татьяной это все понятно. По ней большая сцена плачет. Скажи еще большой театр. А что, Таня хорошо поет. Я бы ее целыми днями слушал. Завидую я тебе. Ты красивая и поешь хорошо. Точно артисткой станешь. А я думаю, что красота не самое главное. Да, главное, чтобы семья была крепкой и детей побольше. Это да, ничего себе. Это правда. Я тоже очень стильно. Даже решила, что буду детским врачом. А я военная, решено. Да, ты всегда командовать любил. Встретимся лет через 10 и посмотрим, влезли наши мечты. Ну ты придумала. Через 10 лет мы все старые будем. Через год бы встретиться. А то разойдемся в разные края. Забудем друг друга. Мы не забудем друг друга. Никогда. Я твердо уверена в этом. Давайте пообещаем здесь и сейчас, что всегда будем помнить друг друга, как бы далеко мы не были. Обещаем здесь и сейчас. Обещаем здесь и сейчас. Что всегда будем помнить друг друга. Боем тихие теплые вечера и покрытой влажною сон тишиной. У вчерашних мальчиков гимнастерки новые и письмо от мамы с собой. Здесь всю ночь горела звезда одинокая и туман прозрачный лежит у реки. Здесь березы белые, травы высокие, страх не может дальше пройти. А закаты алые, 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 перед боем выстрелы не слышны. Не об этом месте с тобою мечтали мы за 4 дня до войны. Полыхнуло с неба и небо обрушилось. Солнца не видать, прячет дыма стена. Спят березы белые, травы высокие. Забрала вас, мальчики, война. Отстояли родину в годы суровые. Нет следов далеких дорог боевых. Нужно, чтобы помнили мы с тобою, помнили имена героев своих. А закаты алые, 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 перед боем выстрелы не слышны. Даня. Включало солнце. Вдруг взрыв. Смятение. Началась война. Смешалось все. Рыдание мамы, шинели, кители, ремни. И девочки в цветастом платье. Как будто нет еще войны. Нелепо как. Ведь у нас уходили на войну. Шли за родину сражаться. Шли и за любовь свою. Мы победим. Я в это свято верю. И пусть вернемся мы не все. Но память нам откроет двери. Нас вечно будут помнить на земле. У солдата выходной, пуговицы в ряд,
ярче солнечного дня, золотом горят часовые на посту. В городе весна, проводи нас до ворот, товарищ старшина, товарищ старшина. Идет солдат по городу, по незнакомой улице, и от улыбок девичьей вся улица светлая. Не обижайтесь, девушки, ведь для солдата главное, чтобы его любимая далекая ждала. А солдат пойдет в кино, купит эскимо, никуда не торопясь выйдет из кино. Карусель помчит его, музыка звеня, и в запасе у него останется полдня, останется полдня. Идет солдат по городу, по незнакомой улице, и от улыбок девичьей вся улица светла. Не обижайтесь, девушки, ведь для солдата главное, чтобы его далекая любимая ждала. Где любимая живет, либо шелестят и садится в карусель, не ее солдат, остальные ни к чему, все до одного. Если только верно ждешь солдата своего, идет солдат по городу, по незнакомой улице, и от улыбок девичьей вся улица светла. Не обижайтесь, девушки, для солдата главное, чтобы его далекая любимая ждала. Многие погибли на этой жестокой войне, но они навсегда в нашей памяти. Сколько бы лет не прошло с того трагического дня, когда началась война, в памяти народной всегда будут живы безмерные страдания военных лет и огромное мужество народа. Не ради славы воевали и погибали люди, а ради жизни на земле. Путь к победе был долгим и трудным. Каждый день войны – это кровь и смерть, боль и горечь утрат, радость больших и малых побед, бесстрашие и доблесть героев. Фашисты прошли всю Европу, покорив ее. У них были тысячи пушек, самолетов и танков. Они расстреливали, вешали, сжигали, отравляли стариков и женщин, детей и раненых. Враги считали, что так же легок будет их путь в Советскую Россию. И просчитались. На защиту Родины поднялись всем миром, стар и млад. Фронт проходил всюду, в далеком тылу и на передовой. Воевали все, мужчины и женщины. Забыть прошлое, значит предать память о людях, погибших за счастье Родины. Мы никогда не забудем тех, кто остался на полях сражений. Кто ковал победу в тылу, кто томился в фашистских лагерях, кто терпел ужас блокады, тех, кто принес нам эту победу. Я был командиром взвода, я поднимаю бой солдат, я погиб, мы победили. Я любил Катю всю жизнь, и даже смерть не смогла разлучить нас. Мы любили друг друга со школьной скамьи, может поэтому нам почти встретиться на Франции. Эта встреча была счастлива, как та, когда мы сидели на берегу реки и смотрели на пса. Они танцевали у костра. Да, наша встреча была у фронтового костра, она была последней. Тяжелая дуля выпала в годы войны на женские плечи. Сколько горя принесла война матерям, а кто мог заглянуть внутрь материнского сердца и увидеть, что там было внутри. Война была беспощадна всем. 15 домов я подожгла, на 16 меня взяли. Но это ничего. Зато я видела все эти перекошенные от страха лица. Я знаю, придет время, и гореть будут только любящие сердца, и зажигать будут только свечи.
батареи. Ребята, не плачьте, что меня нет. Пускай моя жизнь была недолгой, но зато она была такой яркой, такой цветущей, потому что со мной были люди. Красивые, молодые, веселые. Вот растаяли в поле снега, и в садах расцветает черешня. Ты по-прежнему мне дорога, ты и сердце звенящая песня. Я любила петь. Я думала, что буду петь всю свою жизнь. Впрочем, так и получилось. Я пела даже в самую последнюю минуту своей жизни. Я верю, придет время, и на земле будут звучать только веселые песни. Я утаскивала раненых с поля боя. Когда это было в первый раз, я кричала так, что казалось, заглушила шум боя. А потом ничего, привыкла. Погибла я легко. Я тащила раненого пенацинбата, и тут и настигла меня шальная пуля. Мы воедино соберем все, что волнует кровь. Мы ненависть с собой возьмем, а вместе с ней любовь. Ребята с фотографии смотрят, и глаза дружбу свято, как и прежде, хранят. Каждый мог быть счастливым, каждый мог быть любимым, но остался мальчишкой, молодым навсегда. Это просто война. Это просто разлука, это просто беда, да, что на землю пришла. Это просто судьба, злая доля и мука. Это просто война, что на землю пришла. Это просто война. Он отчизне доверил все, что знал 18. Поцелую с любимой и родимую мать. В ночь ушел на задание, в жизни все не доделал. Дом родной не построил, сына не воспитал. Это просто война, это просто разлука, это просто беда. На землю пришла, это просто судьба, злая доля и мука. Это просто война, что мальчишку нашла, это просто война. Перед боем невесте написал он открытку, 20 слов, как он любит, и привет передал. Слушай, маме скажи, что мне страшно не будет. Я ни разу не струсил, друзей не предал. Оборвались те стручки, пули снайпера девки, что напротив зеленки притаилась в ветвях. Одной пулей дурой стало меньше в винтовке, и одним сыном русским стало больше в сердцах. Это просто война, это просто разлука, это просто беда, да, что на землю пришла. Это просто судьба, злая доля и мука. Это просто война, что мальчишку нашла. Это просто война. Это просто судьба, злая доля и мука. Это просто война, что мальчишку нашла.
это просто война. Вот так они и погибли. Вот смотрю на них. А как скажется, как будто и сейчас они со мной. Бабушка, можно я тоже буду помнить? И все будут помнить, всегда помнить. Конечно, внученька, конечно. Да. Отгремела давно война. И сегодня у братских могил вспомнить тех, кто нам жизнь сохранил. Сегодня великий день. Он навсегда останется в нашей памяти. День Победы в Великой Отечественной войне. И вспомним героев, прошедших все круги ада, ради нас с вами. Почтим память, отдавших свою жизнь за Родину в минуты молчания. Прошу всех встать. Помните, через века, через года, помните. Прокляните войну, люди земли, мечту пронесите через года и жизнью наполните. Ну а тех, кто уже не придет никогда, заклинаю, помните. Ребята, тише. Каждая дерево имеет корни. Корни — это то, что мы жили вчера.
год, 100, 1000 лет назад. Помните, это наша родина. Спасли. С победой выходила из сражений. И коль придется, будет выходить.
Вот фото в рамке, рядом черным датом. Он выполнил интернациональный долг. Я посмотрел в глаза тому солдату. Нет-нет, с ним даже не был я знаком. Ведь он погиб, еще и не родился. Но столько знаю я всего о нем. Как будто с детства с ним я подружился. И будет так, веки нерушимо. Россия начиналась не с меча, и потому она непобедима.